Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. Сегодня хочу пригласить вас на модный спектакль, от которого то захватывает дух от восторга, то рука невзначай тянется в сумочку с назойливой мыслью: но где же мои таблетки от давления? И это, скажу я вам, абсолютно нормально. Ведь речь идет о презентации новой коллекции Saint Laurent на неделе моды в Париже осень-зима 2025-2026. Давайте, друзья, ненадолго попробуем представить себя там, среди гостей, в тот финальный день марафона показов. Вот вы в самом сердце модной столицы, и это не банальный тур на автобусе. Вам достался счастливый билет. Вы в элегантной блузе с бантом или в кожаном бомбере расположились на мягком черном диване. Вокруг стены из оникса, мраморный пол, теплый слегка розовый свет. Вдалеке металлический силуэт символа Франции, весь в мерцающем золотом сиянии. Этим вечером вы приглашены не просто на очередное красивое шоу. Это визит в мир фэшн-искусства, где правит балом Энтони Ваккарелло, креативный директор легендарного дома моды. Он в который раз, словно карточный фокусник, ловко вытащил козырь из рукава. Таковым нынче оказалась цветовая палитра коллекции, глядя на которую сердце замирает, а зрачки расширяются. Охра, изумруд, цитрин, терракотовый, оливковый, синий электрик, малиновый и фиолетовый. Дизайнер будто открыл коробку профессиональной гуаши. Только вместо баночек с красками в ней платья, пальто и комплекты из блуз и юбок насыщенных тонов, которые любят и боятся одновременно. В этой удивительной гамме есть и холодная смелая роскошь, и легкий румянец воспоминаний о первой любви. Есть бунтарство и дерзость, смелость и риск, а еще землистая теплота осенних листьев. В комментариях к новой линейке Энтони подчеркнул, что впервые использует такие яркие цвета, ссылаясь на коллекции основателя бренда, представленные еще в 90-е. Ваккарелло отметил: «Я хотел сделать что-то чистое, без украшений, без декора, без всего». Также дизайнер добавил: «Тьма? Нет, только позитив». В подтверждение своих слов он вылил на подиум целую радугу. Хотя, конечно, не обошлось и без классики. Черный, бежевый, шоколадный были рядом. Как говорится, чтобы глаза отдохнули. Главная идея модного гардероба – архитектурная точность форм. Что ж, Энтони вновь обратился к кутюрным свершениям Ива Сен-Лорана. Не случайно он получил славу мастера по работе с архивами. Из прошлого дизайнер, словно скульптор из камня, вырезает новые грани. Делает все выверенно, четко, но без занудства, с характером. Строгие линии, чистая конструкция, почти математическая точность кроя. В центре внимания силуэт перевернутый треугольник. Плечи острые, мощные, как будто собираешься не на раут, а на совещание в генштабе. Линия талии занижена так, что вспоминаются наши юные 80-е. А эти блузы с бантом на спине или те, что с леопардовым принтом, в дуэте с офисной юбкой-карандаш смотрятся с одной стороны театрально, шикарно, но с другой – что-то из серии «Я пришла вами командовать». Даже в полупрозрачных ажурных нарядах еле слышно звучит предупреждение: «Да, у меня кружево, но я все еще опасна». А вот материалы – просто праздник. Ваккарелло сегодня пробует работать с новыми тканями – выстиранным атласом и техническим трикотажем, где последний – более прочная и упругая версия с примесью вискозы или спандекса, в то время как обычно используется хлопок или лайкра. Как отметил дизайнер, мне понравилась идея растяжимости, эластичности, движения. Все это дает ощущение настоящей свободы. Однако ближе к финалу модного шоу Энтони переключился на образы чуть менее свободолюбивые. Для меня было полной неожиданностью увидеть в коллекции Saint Laurent наряды с облегающим верхом на тонких бретелях в миксе с пышными юбками макси в силуэте тюльпан. Однако в сочетании с плечистыми кожаными куртками оверсайз смотрится интересно. В движении вообще получаем вау-эффект. И заметьте, мои дорогие, в новом гардеробе нет ни единой пары брюк. А ведь за многие годы мы так привыкли к их практичности и комфорту. Но нет, у бренда нынче другие планы. Очень надеюсь, что это не предвещает мужской апокалипсис. Однако теперь вместо брюк мы будем носить строгие карандаши длиной до колена или длинные бальные версии на заниженной талии с акцентным поясом-бантом. Как вам такая перспектива, друзья?
Жду ваше мнение в комментариях. Еще несколько слов напоследок о модных аксессуарах. К величайшему удивлению публики в коллекции нет ни единой сумки. А ведь благодаря им бренды часто делают хорошую кассу. Но Вакарелло громко заявляет: «Хватит продавать, давайте выделяться иначе». Ну-ну, посмотрим, как долго получится продержаться. Впрочем, здесь и без сумок достаточно стильных деталей. Например, солнцезащитные очки со стразами, достаточно увесистые золотые украшения, крупные серьги-кристаллы и ожерелья с цепочкой-логотипом на застежке. Есть высокие кожаные перчатки, упомянутые мною ранее пояса, но самое главное, конечно же, обувь. Остроносые туфли-синбеки из цветного атласа или из лакированной кожи. Правда, удержать равновесие на столь тонком и вдобавок изогнутом каблуке будет для многих из нас та еще задача со звездочкой. Хотя ради моды мы и не такие подвиги совершали. Во всяком случае, красиво стоять на фото в подобной обуви точно получится. И пусть кому-то из нас, мои дорогие, уже 20, а кому-то еще только 50, но мы точно знаем, стиль – это не тренды, а уверенность в себе. Образы коллекции Сен-Лоран тому доказательство. И если честно, совсем не вижу необходимости бежать в бутик за оригиналом. Но любую идею дизайнера можно и нужно брать смело. Попробуйте поиграть с силуэтом. Мощные плечи, слегка заниженная талия. А почему бы и нет? Перчатки, очки, массивные серьги. Почему бы и да? Яркий цвет в гардеробе на осень? Обязательно, ведь мы умеем носить моду с достоинством. Приятного просмотра, друзья! Всем красоты, добрых позитивных эмоций и только яркого, солнечного настроения!